Благодійники, волонтери, всі небайдужі люди продовжують допомагати бійцям із зони АТО. Ми вже декілька разів говорили про фестиваль Укроп. Так от, його ініціатори позавчора за ініціативи команди фестивалю в Лермонтовському санаторії провели зустріч із бійцями, які проходять реабілітацію. Як це було, подивимось зараз, а потім поговоримо. Одеські благодійники допомагають пораненим бійцям то відновити свої сили. Для цього вони придбали чотири потівки у санаторії, в якому військові зможуть пройти курс відновлення після травм. На це благодійники витратили понад 36 тисяч гривень. Ми подумали, де ж сьогодні нужна допомога. Понятно, що в країні йде просто бойня і страдають люди. І ми подумали, відправити ці гроші в АТО. Ні, ми проти війни. І ми подумали, що війна кончиться, а людям. Нужно иметь здоровье. здоров'я. Проходити курс реабілітації в санаторії українські військові будуть впродовж 24 днів. За цей час вони повинні пройти низку процедур. Це відвідування басейну. У ньому пацієнти матимуть можливість розробляти свої суглоби. Актуально для бійців стане кабінет механотерапії, де вони зможуть розминати травмовані місця на тілі. А головне зізнаються лікарі, що в санаторії пацієнти отримують психологічну допомогу. Психотерапія це обов'язково тому що тут не тільки травма надій руки. Голови, а тут ще травма душі чоловіка. Поранені військові зато вже почали проходити курс реабілітації. Серед них, зокрема, і ця жіночка, три місяці тому разом зі своїми товаришами 78-ї бригади. Ірина потрапила в оточення під волновахою і під час відбиття атаки отримала поранення. Травма у мене короче іскусственна, ще з і. Перелом Малабірцової, ну, це отримали три місяці тому. Зараз я вже збираюся після реабілітації. Каже, благодаря этому, только благодаря тому укропу, ми потрапили сюди. Я прийшла сюди на костылях. Зараз я беру паличку, коли сильно скользко. Гроші на реабілітацію цих чотирьох військових благодійники зібрали під час арт-фестивалю Укроп. Цей захід проходив одесі двічі, у вересні та жовтні. Всі виручені від нього кошти організатори передали саме на потреби українських бійців. У нас в гостях Сергій Бакуменко, автор ідей і продюсер благодійного арт-фестивалю «Укроп». Рада вас знову вітати в нашій студії. Аналогічно. Скажіть Сергію, як відбувалася зустріч з бійцями? Яка вона була? Яка атмосфера була? Була суперська просто встріча. Так случилось, що… приехало очень много телевидения. Ну, то есть просто столько телевидения, что люди, которые там тоже находятся в этом пенсионате, они просто не поняли, в чем дело. Ну, то есть такое внимание прессы вчера было, что я решил эту встречу с бойцами назвать укроп-3. Действительно, ведь пришли дети выступить из 20-й школы шоу, детская шоу-группа «Ассорти». Это учащиеся 20-й школы, и их родители пришли. Пришли просто отдыхающие э, люди в Лермонтовском санатории. То есть такая небольшая комнатка, в общем-то, была, где обычно отдыхающие смотрят телевизор. Она была забита полностью людьми. Приносили люди пирожки, печенье, зефир, казинаки, просто проведать раненых. К сожалению, из раненых, из тех людей, да, бойцов, которые получили путевки, собранные на фестивале "Укроп", всего лишь присутствовала одна женщина, Ирина Серба, из медицинской бригады. Она была ранена под Волновахой 30 августа. Почему? Потому что у двух людей были в это в этот день операции, mm -hmm. а один человек еще не встает. Вот. Як ви приймали рішення, на що витратити ці гроші, щоб ви купили? Я знаю, що у вас були проблеми з тим, щоб передати е, всі зібрані гроші за призначенням. То Як нас, ви вирішували У нас не було проблем. Мені кажется, проблеми у людей, які зараз стоять у, у, власті. Задача була. Да, от так. у них проблеми Реально з, з нравственністю. Ну, Реально, они ответят за це, скоріше всього. Тому, коли наше начинание було фестивалю кроме, ведь это не какая-нибудь организация ничего это просто инициативные люди мы собрались поговорили и поняли что надо помогать раненым да вот чем мы сможем и на сегодняшний день у нас действительно есть такая есть Отдушина, потому что мы реально смогли, мы смогли и четыре бойца да, прошли эту реабилитацию, ведь реабилитация это очень важно, очень важно, как оказалось, это разрабатывают суставы, люди после ранения действительно могут, э, имеют шанс не просто остаться э, в живых, да, а прийти в форму, в обычную форму, вот Ира Серба, она уже ходит, она уже отбросила и костыли, и трости, с которыми ходила, да, сегодня она ходит уже, ну, на своих двоих, и слава тебе, Господи, вот, поэтому у нас была проблема, да, куда мы хотели передать в госпиталь, у нас не взяли эти деньги, мы звонили во всевозможные фонды, над, над нами просто смеялись, что вот эти копейки, они нам не нужны, ничего, эти копейки на 36 400 которые мы собрали мы купили вот четыре путевки и дальше будем невзирая на все смешки власть придержащих мы сделали свое дело реально мы хорошие христиане мы добрые люди как вы ви решили кому достанутся путевки я этого не, не, вообще не решал. Я э, пришел э, в различные организации и сказал, что есть такие путевки. Потом связались врачи с врачами и по некоторым параметрам... Э, значит, были найдены эти люди. Но вот я разговаривал, да, с Ириной Сербой, которая, ну, вот единственный человек из четверых, которая абсолютно может поддерживать связи, которая, ну, уже встает и ходит, да, потому что с другими ребятами я контактировал с одним еще человеком, там, Денис, но у него операция на глаза, у него серьезная травма, с ним особо не поговоришь, не посидишь, ну, то есть он реально в процессе процессе не только реабилитации, а лечения. Один человек вообще не встает, поэтому я общаюсь только с сырой Сербой. И вот она. Сказала, що їй ну, все краще. И дійсно, без реабілітації їй дуже трудно прийшлося. Вона сказала, ми могли бы не если бы вот б это, не є реабілітація. Я знаю, що досі, після того, як два фестивалі пройшли, вам все ж таки продовжують допомагати якісь меценати, небайдужі люди. Як це відбувається? Да я не знаю. ну… Помогают ли нам меценаты? Нам помогают обычные люди. Ну, мы меценаты, мы называем звучайных людей. Да, это люди, которые допоминают. кинули 5 рублей в бокс, 5 гривен, 1 гривну, 2 гривны. И вот тем самым они насобирали вот так с мира по нитке. Почему? Ну, я опять, я не понимаю, вот я реально не понимаю, как могут власти, вот реально даже, даже, вот они же так любят весить всякие медали себе сюда. Я не знаю, чего они с нами не взаимодействуют. Ну, как-то невыгоден им наш фестиваль абсолютно. Ну, честно, то ли они уже договорились, что этот город будет российским, ну и поэтому не помогают украинским бойцам, то ли это просто бездуховные люди. Скажите, вот вы общались с бойцами. Да. А что они рассказывают? Взагале. Что, у них потребы сейчас нагальные? Я не могу вам сказать за всех бойцов. Вот у нас есть только, да, наши бойцы. Вот. И они со мной разговаривали о другом. Им понадобились медикаменты, которые не входили, да, вот в эти путевки. И Тут случился такой интересный факт. Вот Элеонора Васина, которая занималась на и, и первый, и во второй э, укроп занималась выставками, она нашла людей, которые смогли оплатить эти лекарства. И Каждому бойцу были розданы лекарства, это классно. И я спросил ее, Эля, а как фамилии этих людей? Они... Не, не, мы хотим остаться абсолютно. Эти люди захотели остаться абсолютно Страшные безымянными. Меценаты. Да, они говорят, мы просто хотели помочь. И это прекрасно. Потом из удивительного вчера нам прислали запорожские, запорожские не на этот раз не казаки, а кришнаиты. Вот, они прислали очень много. Бойцам таких ведических сладостей, вот, чтобы подкрепить их и дух, и тело, и здоровье. И спасибо большое Кришнаитам. Вот казалось бы, люди находятся в такой космической Индии. Нет ничего, они все равно находятся на Украине и э, помогают значит, вот, нашим бойцам. Вообще, вчера удивительнейшим образом выступили дети, поэты. И я понял, что... И столько прессы было, что это укроп... 3. А если на двух предыдущих мы собирали деньги на реабилитацию, то на этот раз мы собрали доброту, тепло, внимание, печенье, вафли, яблоки и мандарины и лекарства для бойцов. Ведь мы справились, то есть мы не меньше собрали на этот укроп три, мы собрали все лекарства. Вот, и нам помогали и запорожские, вот, этот раз, да, действительно, меценаты, и, да и вообще, столько пришло людей, вот, и люди такого возраста пришли, и с удовольствием смотрели этот концерт, то есть была подготовлена программа. Скажите, я хотела запытаться про... А, а, Планы какие-то, какие-то акции, э, укроп 3, а теперь я э, вот угадаю еще уже укроп 4. Ну, укроп 4, я не знаю. Я бы вот как бы просто сделал такую пресс-конференцию, куда бы пришли бы все руководители города, власти, вот. И просто прочел бы им лекцию по психологии. Ну, то есть, как э, заканчивается жизнь тех, кто прожил свою жизнь зря и впустую. Если э, еще же есть время, опомнитесь, что же вы делаете. Ну, то есть, помогайте людям потому что деньги они не как бы вам в рай там ну ничего с этими деньгами вы там ничего не купите Скажите, чи на новый рик что-то будете такая интересная для бойцов? Я вот не для бойцов буду работать, а для детей. Я угу. возьму снегурочку. Вот у меня есть такая подруга Елена Довженко, и мы с ней учимся на психологическом факультете в Вавшенского. Мы купили костюмы, и мы будем поздравлять детей Дед Мороз и снегурочкой. Я хорошо знаю, что такое режиссура, вот, поэтому я буду работать Дед Морозом и снегурочкой. То есть в одном І, постаті, я буду работать, то зарабатувати на житті, але обязательно поїду в якусь, в детский дом і відіграю там спектаклі. Неплохої Дед Мороз добрий і Лена Крочка хороша. Дякую вам за таку ініціативу. Да? Да. Скажіть, будь ласка, чим вам можуть допомогти Одесити? Чи може вам якась, чи організаційна потрібна mm -hmm. допомога, чи ще якась? Ви можете зараз звернутися до наших телеглядачів, може, комусь щось буде цікаво? Я хочу сказати, что, во-первых, да, десситы это действительно добрые и хорошие, и классные люди, и юмор у них, иной раз э, такой жесткий, но я видел деситов настоящих, им им просто, ну то есть... Это зов в душе, я видел, как они подходили, жертвовали, было холодно. Я видел, что люди помогают, то есть э, другим вот людям, да, а ведь бойцы у нас собраны из разных регионов. Нет никого из Одессы, из всех других городов. Вот, и это ну, очень круто. И когда бойцы узнали, да, что им помогли одесситы, ой, сколько было ну, радости, просто благодарности, которую не выразить да, в телевизионном сюжете. Вот они просто так говорили. А на самом деле Одесситам я хочу пожелать быть такими же ну прекрасными людьми и заходите на нашу страничку на фейсбуке благотворительный арт-фестиваль укроп вступайте знаете о событиях то есть фестиваль укроп он, даже если мы не будем помогать бойцам, мы будем делать что-то доброе. Я вообще на телевидении хочу вывести программу доброты. Вот если такие спонсоры найдутся, давайте делать вместе, освещать каждое доброе событие. Лицо у меня доброе, я буду хорошим ведущим. Я дякую вам за то, что пришли и познакомили нас с такими интересными инициативами. Mm -hmm. а мы продолжим нашу программу, и я вам пропоную подивитися сюжет.